Это вот в Трусковце был какой-то прикольное какой кафе, там были очень интересные конструкции, внутри я их рисовала. Это вообще было, было тестирование бумаги, которую изготавливают у меня в университете, поэтому это странный рисунок. Обратил это, внимание, очень понравилось. Да, бумага, она ручной работы вообще прессуется у нас в универе, в мастерской. Они приносят ее дрожащими руками, дают тебе, говорят, попробуй, пожалуйста, за затести, за тести, как она работает, мы не знаем, надо ли ее продавать или в мусорку выкинуть. Ну и, в общем, ты такой берешь, и время оно быстро впитывается, ты еще раз проходишь. А? Ты да. да, я как-то там рисую, что ну, там ну, с делают, какие-то свои махинации, я не знаю, есть разные текстурки, это типа вся в квадрате, как, как старые советские обои, у меня такая ассоциация, и вообще это сейчас как кусочек старых советских обоев выглядит. Вот, и поэтому такая вот картинка получилась. Припавлю, это тоже Одесса, что-то сейчас такого интересного да, есть. Да. Этот вот тоже Одесса, да. это есть у меня... А, да, это Франция, город Нанси. Тоже это интересно тоже было. было. Да, это сидя на, на, земле. Вот. И интересно то, что вот я заметила, у нас на Украине, когда ты рисуешь на улице, все как-то заходят, ну, смотрят, что ты рисуешь, такие, вау, классно. А если ты рисуешь где-то на улице, то, типа, мне понравилось, я никто никогда не трогает. <сínt> <сínt> ты сидишь себе, рисуешь, люди входят, они такие на тебя или пошли дальше. Единственное, что есть, да, они я, <сínt> я <сínt> так же я не знаю французские вообще, то есть я английский более-менее, а французский вообще нуля, я ничего не могу сказать. Anderes. И, и когда так я такая сижу, и Малая ко мне подходит, что мне начинает лепетать, рассказывать, я такая... Ну, самое главное, что ты скажешь, что «комансонаказин». А, ну, хорошо, да сейчас не поняла. Вот, это э, Страсбург, город, который находится, кстати, на границе с Германией, поэтому такое странное название. Это, э, сейчас я вам скажу, что это, это кажется, второй центр э, Помпиду, типа центр искусств современных. Э, ну, господи, как это называется? Ну, в общем, да, центр современных искусств. да. Да, Помпиду, его все знают. Э, и тоже вот было нарисовано быстро на ходу. Да здесь ничего нет такого, что было бы не нарисовано не быстро, потому что часть чудо-воспечи мама прислала посмотрим новой из каких-то закромов, где они подоставались. Это вот, вот этот скетч, вот этот, это вообще старые по два года где-то. Это в Киеве тоже mm -hmm. маленький скетч. Почему он такой странный и недотянутый, тоже очень быстро под впечатлением писался. Mm -hmm. Быстро это и... сколько? Mm -hmm. минут пять. Пять минут, Да. Гаша, какая как Аркадемия, где ты а я училась в художке по нашей девичьей. Нет, я у нас в академии. Нет, не говорю. Нет, я сейчас учусь в КИСИ, это университет. А вообще, да, в художке по нашей КИСИ – это Киевский институт архитектуры и строительства? Ну да, но сейчас клуба называется, раньше КИСИ, я об этом не так Нет, я просто дольше закончила тоже художественную школу потом КИСИ, а теперь архитектор даже КИСИ. Здорово, здорово. А как зовут КИСИ? Я сразу связи нет, нет. Муж может быть более современным, но она нет. А муж тоже архитектор. Все вы Я на самом деле не помню, когда в последний раз я рисовала что-то с Но у меня как-то нет этого порыва. Должен вырисовывать, вылизывать, Потому что Я там просто впечатление ловлю и быстро.